Привет, друзья! Сегодня я хочу поговорить немного не о рыболовной тематике, вернее, она как-то косвенно относится к рыбалке. А поговорить я хочу о часах для рыбалки, либо часах для похода и всего остального. Самое главное критерий для меня в часах для рыбалки это не то, показывают ли они там давление, показывают ли они там какие-либо фазы Луны и так далее. Мне от таких часов нужно только несколько вещей. Во-первых, это, естественно, чтобы они показывали время. Во-вторых, будильник. И третье, что немаловажно, это чтобы их не было жалко ни на рыбалке, ни в походе, ни где-либо еще. Я 2 года носил вот такие вот часы от фирмы Skmei на рыбалку, походы и так далее. Они до сих пор работают, с ними вообще ничего не произошло. Модель называется Skmei 0990. Они тоже водонепроницаемые. Единственный минус в таких часах это маленький цифровой циферблат. Все остальное, в принципе, мне в них устраивало. Но захотелось купить мне часы с циферблатом побольше. Заказал себе тоже часы в фирме Skmei. И сейчас я вам их покажу. Так, часы пришли вот в такой упаковке. Заказывал их в Китае на AliExpress. Стоят они $8. Модель часов называется Skmei 1025. Вот таким образом продавец их упаковывает. Можно, кстати, заказать в оригинальной коробке, но тогда цена будет выше. Мне коробка не нужна, я заказал, как видите, как есть. Так, здесь кроме пупырчатой пленки и инструкции ничего нет в них. Инструкция, конечно, русского языка не имеет. Но, в принципе, часы достаточно простые, и так все понятно будет. Я думаю, как там режимы эти переключаются. Так, давайте достанем часы. Вот так часы выглядят. Они, кстати, есть в 4 цветовых вариантах. Это полностью черные, вот как я себе заказал, цвета хаки. Потом цвет темно-синий. Полностью темно-синие они, и черный с серебристыми вставками. Там ремешок черный, а вот здесь, где кнопки, оно серебристого цвета. Так, диаметр циферблата у этих часов 5 сантиметров, толщина 1,4 сантиметра, водопроницаемость у них 50 метров. Но водонепроницаемость, как заявляет производитель, она работает только если вы под водой не нажимаете кнопки. То есть, если вы погрузились в воду, кнопки нажимать боковые нельзя. Вес часов 57 грамм, достаточно легкие. Часы имеют только 5 режимов. Это, само собой, время, дата, будильник, секундомер и показывает день недели. Вот так эти часы выглядят на руках. Достаточно неплохо они выглядят, такие как спортивные. Цифры достаточно крупные. Подсветка здесь тоже имеется. Позже я вам покажу. Так, давайте перейдем к настройкам часов. Настраиваются часы довольно просто. Здесь 4 кнопки по бокам, боковые. Верхняя левая кнопка отвечает за подсветку. Сейчас я вам покажу. Нажимаем левую кнопку нижнюю, переходим в режим секундомера. Секундомер стартуется верхней правой кнопкой, останавливается, нижняя сбрасывает. Так, нажимаем 2 раза, переходим в режим будильника. Будильник также просто настраивается, переключаете. Кстати, здесь есть и 12-часовой формат времени, и 24-часовой формат времени. При 3-кратном нажатии левой нижней кнопки переходим в режим настройки самого времени. Здесь настраиваются секунды. Дальше часы. Часы имеют и 12-форматный
режим и 24-форматный режим. Видите? 24. Ну, здесь и изменяются минуты. Я думаю, так все понятно. Дальше идет месяц, что у нас сейчас март. Ну и дальше день. Настраиваем день марта. Все. Дальше идет день недели. День недели тоже очень все просто изменяется. Верхней кнопкой выбираете. Как я уже говорил, в этих часах нет ни барометра, ни таких функций, как показ фазы Луны и так далее, но самое главное, они показывают время, у них есть будильник, и на самом деле эти часы, ну, абсолютно не жалко, если с ними что-то случится. Предыдущие свои часы я не жалеючи засовывал в воду, когда рыбу доставал, и купался с ними, и в походы я их одевал. С ними ничего не произошло. Я думаю, с этими часами тоже ничего такого не будет, а если будет, то, в принципе, куплю такие же, только новые. Кстати, ремешок здесь достаточно приятный на ощупь, он такой сделан из резины. Не знаю, как он будет мороза бояться или не будет, но летом, я думаю, с ним точно ничего не должно произойти. Так что, друзья, если вас заинтересовали такие же часы, я ссылочку оставлю в описании у продавца, которого покупал. Всем удачи, всем спасибо за просмотр. Всем пока.